железнодорожный вообще. Давайте мы потом напишем девочке номер. Время Техас. Вот здесь, видите, как была обустроена работа работников железной дороги, вот так, кассовые аппараты, печка. Вот это вот зал ожидания. Такие вот фотографии. И вот этот трамвайчик, который мы сейчас пойдем, как раз на улице Клейна и Далласа. Это приборы, вот железной дороги, чем кушали. Это билет. Билет, дорожный набор. Билеты. Вот это мы, наверное, отрывали билетики. Компрессировали. Всякие брошюры. Вот это стол. Стол работников железной дороги. How they doing? Yeah. Did you sign in there? Yeah. Oh, you already did? Huh? Yeah. Oh, okay. 10%. Вот. Это работники. Приборы. Электроконтактная линия. Сейчас вас бахнет током. И она заработает? А лампочка, чтобы заработала? Только две, да? Тебе же плюс и минус нужен. Сейчас я... Вот и лампочка, штучка. Вот схема подключения электроприборов. А эту катушки? Ну, наверх. Нет. Сейчас как-то замкнется. Сейчас сюда. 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 А это вот это. С лампочкой сюда. А это не знаю. Катушки больше не будет. Приборы посмотрели. Вот. Разные электрические приборы. Датчики. Покрути, у тебя стрелочка, Зай. Покрути стрелочку. Быстрее. Вот. Давай. Вот, почти. Иди нажми кнопочку. Давай нажми. Это капец. Вот это класс. Электрических изобретений. Очень интересно. А мы идем дальше. Но мы идем на поезд уже. Вот вагончик. Вот карта. История
железной дороги США, электропоездов. Я так понимаю, что в 50-е годы она и закончилась. Нет, слава богу, не закончилась. Вот такие даже вагоны. Страшные. It was building from 1903 until 1908, and it was operation from 1908 until 1948 before they went out of business. And after they went out of business, around 1955 or so, somebody get hold of this train, took it to some South Texas in a farm, make a mechanic shop out of the train. They got it back in 1982 and make it part of the museum. And it went through remodeling and restoring the train. Mm-hmm. Recently, we put a few months ago, put a code on it that will protect it from the weather. On the top, they have a canvas. We put this one on top, protect it from the sun and weather. And this train is very heavy, 76,000 tons. Okay. Идем в вагон. Мы заходим сюда. Мешки какие-то. The first section was food operation post office. They get the mail, sort it in that bin, put it in those bags, and send it out to different towns. In all of these towns and more. And this is the machine, delete the stamps. You know how much was postage those days? You know how much do they pay for postage those days? 3 cents. And these are all original envelopes from those times. And this was the gun cabinet, carry gun those days. Because a couple of times somebody tried to rob the train. And this was the bathroom. And they could not go to the bathroom when the train was stopped. Wow. They have to go when they are out of town. Туалет. И в окошко можно смотреть, класс, когда едешь. Are you from Russia? Yes, of course. This was the non-smokers or the time of the segregation. They wanted to be black and white. Black people stay here and white people in the front. Mm-hmm. They could not smoke. Mm-hmm. But here they could. Yep. And they did not have air conditioning. The only air conditioning they had, and they pull up the window. That was real goodness air conditioning, window air conditioning. They have a heater, but they didn't have air conditioning. And this was line of communication between the passenger and the driver. When they pulled this one, he knew you have to stop at the station. And anything they carry should be small luggage. They could not carry 52 or 60 pounds luggage. Soap was like 5 cents and soup was 12 cents. Good old days. Сиденья. Это для первого класса. Машинист? Кондуктор. Кондуктор, да. Вот так вот выглядит его оборудование. Такой стульчик, на котором он работал. И такие фонари. Это звонок. Так работает звоночек. Печатки первого класса. Печатки.
one class? Mm-hmm. That was leather. Leather. Печанский фонд? Да. We had some Russian friends when I was in Iran, I'm from Iran. О, такие вагончики. Мы находимся внутри. Вот, нам женщина все рассказывает, показывает. Очень интересно. Вот такие. Это почтовое отделение. This was the top of the top of the train. There's a canvas and this one on wood. Oh, okay. The top of the train. Почта. Где? Живой? Yeah. Это почта. Bye bye. Bye. Thank you. Okay, thank you. Вот такой вагончик мы посетили. Мы уже как-то снимали этот вагончик. Но теперь нам повезло попасть вовнутрь, в музей. Очень клевый музей. Нам очень понравилось. Сейчас мы еще дойдем, там кое-что доснимаем. Посетили такой вагончик Клейна, электрический железнодорожный транспорт. Очень клево, интересно. Будьте в Клейна, обязательно сходите в этот музей. Станция Клейна. Это электропоезд наш. Очень классно сделано. Наш электропоезд Клейна. Машинки. Как это все выглядело раньше. Так выглядит весь город исторический. Нет, сейчас еще. Вагончик наш. Улица. Оказывается, вот этот мужчина, который за моей спиной, водитель трамвая, назывался Моторман. А вот работник Моторман. Вот так он назывался. Покажи, и тут вот идет у нас город Макини, вот там вот идет электростанция. Сейчас она все накрепится и идет вот. Вот прошла. Электричество прошло. Вот оно идет электричество сюда на. Как это? Ротор. На ротор. Вырабатывается. Ну, вот эта вот схема такая. В общем, вырабатывается это электричество и пойдет, сейчас дождемся, и в общем пойдет сюда на электричку. Все. Электричка поехала. Вот, включился свет в электричке. С помощью такого ротора.
мамочка тоже туда меганя мамочка. Как мы и поняли, первая часть вагона была для белых, а вторая часть вагона для темных. Такие стенды, плакаты. Обратите внимание, какой был богатый салон. Сигнальные лампы использовались. Электроприборы на железной дороге. Посмотрите, какой фонарь классный, вообще обалденный просто. Еще раз подсуну вам город. О, вагончик переехал. Оказывается, этот вагончик ездит. Ну и, собственно, вот. Там зал музея. Какие ворота, да?